Пушистик. Я сегодня раньше, чем обычно. Друзья, вы просили показать завтрак Альфика. Раньше это было привычное дело, а теперь Альф ест сам, и ему вернули его подставку. Он стоит на лапках, и с рук я его кормлю редко. Ну что ты? Но довольно рано для него. Всего 11 часов. Вау! Он еще не проснулся. Тем более вчера мы приехали поздно от доктора. Да. Лапки, кстати, коготки на передней лапке, которыми он копает, стричь не стали. Они стачиваются. Альф, ну чего? Давай, передавай привет и зрителям. Давай завтракать. Давай, просыпайся. Вот такая сонная лиса, посмотрите. Сонная-присонная. Давай попробуем. Когда это Альфик откажется от сыра. Девочки сейчас вообще не едят утром. Я приношу им йогурт. Кстати, напомните как-нибудь показать, как они завтракают. Огурчик не хочешь, да? Альфик, как мальчик, будет. Мясо – это отварная печень индейки. Ну, питательное и достаточно легкое. Вареное мясо вообще легче, чем сырое. На ночь все едят сырое мясо. Как мы съездили к врачу? Хорошо съездили. Объективных причин хромоты нет. Но вот, чтобы вы понимали, у Альфа повреждена связка на задней лапке. Связка такая эластичная, как резинка или пружинка. И вот у Альфа на связке есть рубец. То есть какие-то моменты времени у него лапка не может, ну, как бы функционировать нормально, полноценно. Лечится, исправляется это при помощи операции, но пока хватит Альфику операции, хватит. Что, огурцы ты больше не будешь? Это, кстати, вот не показуха, как скажет Лёша. Мои лисы едят как в ресторане. На, держи, я всегда им так приношу. Каждый кусочек перед тем, как съесть, Альфик, смотрите, нюхает. Вот сейчас он понюхает и не будет. Ну, давай-ка скажи нам «Вау». Давай, давай.
Ну все, проснулся? Итак, с вами был мистер Уруру. Скажи вау.